А Димасе, скорее всего, не Хэллоуин начался. Хэллоуин? Так сегодня же 15 ноября. Ладно. Что же мне выбрать костюм для Хэллоуина, а? Я возьму голубой плащ и шляпу. А рыжему коту понравится или нет? Кратко, ты оделась? А ты что такое, быстро переодеваешься в нормальную? Это еще почему? Ладно, разрешаю. Идем.